Мега-клиника. У тебя учащенное сердцебиение. Ты переживаешь, железный человек? Мне везде чудятся враги. Уа! Тут никого нет. Успокойся. В моей клинике безопасно. Не верю. Пусто. Тоже никого. Ну все, убедился? Ладно, ты прав. Кто это хулиганит? Ха-ха-ха-ха! Железный человек, используй свой бластер. Зеркало! Это же небезопасно! 1, 2, 3. 3 железных человека! Попробуй их теперь собрать в одного! Что делать? Одна маленькая капелька. Вот теперь я знаю, как делать не надо. О! И эта субстанция соединит их всех. Реакция пошла! Включаю энергетический ускоритель! Давайте скорее! У меня пальцы прилипли друг к другу! О! Железный человек вернулся! Я снова в порядке! Теперь ты победишь зеленого гоблина! Вперед! Спасибо, доктор Ой! Удачи! Сос, падаю! Стервятник! Эй, ты в порядке? Да, но я подлетел слишком близко к солнцу. Заметно. Ты весь горячий. Ты сможешь их починить? Конечно! Крылья нужно охладить. Ух ты! Бассейн! О, хорошо! О. Эй, это для крыльев. Но сначала нужно измерить температуру воды. Супер холодная! То, что нужно. Стервятник, ты срочно нужен на базе! Ого! Видимо, тебя вызывают. Я покрою крылья
специальным защитным слоем. Отлично. Проверим, все ли получилось. Ура! Спасибо, доктор Ой! Я полетел! Удачи! Апчи! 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 Тор, что ты делаешь? Ты же разобьешь все колбы. Апчи! Держись. Это похоже на космическую аллергию. Все из-за молота. Ой. Хо-хо-хо. Вот это хороший размер. Нужно избавиться от космической пыли! У меня на нее аллергия! Ой, да. Все, молот почти не искрит. Уменьшаю его. Держи. Ха-ха! Класс! На далеких планетах бывает очень холодно. Чтобы Тор не простудился, я подарю ему плащ. Класс! Я буду как Супермен! Поздравляю, ты здоров. Можешь отправляться в путь. Спасибо, доктор Ой! А с тобой увидимся в следующем ролике. Пока!